собака? Сказка называется «Пастух и принцесса». В главной роли пастуха Геннадий Иванович Гагаринов. Похлопали. В роли принцессы Любовь Николаевна Гагаринова. Очень милую старушку играет моя жена Галина Леонидовна Королева. Вот. Ну и символ Нового года. Галина Гребенюк играет собачку или пса. Какая собака? Желтая. Итак, приготовились. Поехали. Театр наш известен в целом свете. В нем страсти, как в Ромео и Джульетте. От двух влюбленных мы покажем драму. Поднимем занавес, сыграем мелодраму. Жила-была принцесса. Я девушка приличная, что надо? Звали Лада. Была служанкой у нее старушка. Все говорят, я старенькая клюшка. Дураки. И охранял их замок верный пес. Вау, я за принцессу отгрызу любому нос. Ой, как я вас люблю. Хвост, принцесса. Я девушка приличная, что надо? За рекой у винограда увидела красавца-пастуха. Свиней пасу, нет краше жениха. Мяу. Влюбилась без ума принцесса. Я девушка приличная, что надо? Принцесса Лада. Стрела Амура поразила пастуха. За что мне так? За то, что свиней пасешь. А где наша жениха? И стали тайно молодые те встречаться, пасти свиней, под дубом целоваться. Но на беду узнала все старушка. Все говорят, я старенькая клюшка. Да фигушки. Увидев молодежные забавы и зная, что вредны сии романы, решила бабка. Все говорят, я старенькая клюшка. С пастуха снять стружку. Какую стружку? Читай. Не краша, жениха-то, ты что? Позвать пса. Я за принцессу отгрызу любому нос. На подмогу не вопрос. Что началось здесь, страшно рассказать. Любовь пришлось активно защищать. Пес совершил активный кросс. Я за принцессу отгрызу любому нос. Я девушка приличная, что надо. Пастух бежал, спасая потроха. Не пасух, не крашу жениха. Ревела в три ручья принцесса Лада. Я девушка приличная, ну что надо? До вечера кипели страсти, пока не отступили все напасти. Едва жива, активная старушка. Все говорят, я старенькая клюшка. Принцесса Лада жизни уж не рада. Я девушка приличная, ну что надо-то? И от нагрузок еле дышит пес. Я за принцессу отгрызу любому нос. Мяу. Все свиньи разбрелись от пастуха. Не пасу, не кажу жениха, не ври. Мораль у сказки сей известна. Знай каждый в жизни свое место. Рычать и гавкать должен старый пес. А за принцессу отгрызу любому нос. За нравственность должна стоять старушка. Все говорят, я старенькая клюшка. Принцессе поиграть в любовь отрада. Я девушка приличная, что надо? Ну полюбуйтесь на разиню пастуха. Пропаем, говорит. Свиней посудит краша жениха-то. Кто возместит ему издержки за свиней? И здесь не до шекспировских страстей. Аплодисментами актеров провожаем, талант актеров очень уважаем.